143, 12 в памяти. Как вас звать? Герман? Ого, ведьмак! Наконец-то серьезный клиент. Что ищете? Жимолость? Лепестки генации? Как торговля? С деньгами все благополучно, но, между нами говоря, скучно до одури. Клиент едва вошел, а я уж знаю, что ему нужно. Лысому березового сока, дамам все мази и духи, которые предпочитает княгиня. Нет бы хоть кто-нибудь заказал яду. Покажи-ка мне свои запасы. Нет желания сыграть в квит?
гвардейцев не боится, тот окончит не... Ночь, любовь. Я его назвала иглой. Ешьте, пейте и радуйтесь. Эй, ноги вытирайте. А во время еды не чавкайте. Руками не ешьте, у вас ложка есть. И ножом в зубах не ковыряться. Что? А шучу я. Вижу, вы человек приличный. Добро пожаловать в Фазанерию, лучшую таверну княжества. А чем сегодня у тебя кормят?
Я понимаю, ты занята, но, может, партийку в гвинт? Милостивая княгиня, солнышко наше ясное.
На турнир можно еще записаться? Осталось свободное место для того, кто будет играть в Скеллиге. О, благослови. Уверяю вас, Скеллиге масть не слабее остальных. Скоро это будет признано повсеместно. Ну, не знаю. Я обычно играю Нильфгаардом. Так что, пожалуй, я еще подумаю. Меня зовут Геральт из Ривии. Я прочитал о турнире по Гвинту и... И попал точно по адресу. Меня зовут Мартин Монье. Я главный организатор. Турнир наш не просто развлечение. Мы надеемся рассказать о новой масти, которую придумал мой брат, о колоде Скеллиге. А расскажи мне побольше о новых картах. Облик карт передает дух островов, что увлекают варварской красотой. Изображены же на них герои скеллигских легенд, берсерки и разные создания островов. Лидер колоды, разумеется, король Бран Тиршах. А другие знаменитости? Ялмар и Керрисан Крайты, хотя и порознь. Герои Хеймдаль, славный друид Мышавур и многие другие. А как возникла идея сделать новую колоду? Все в Баклере знают, что я большой энтузиаст игры в Гвинт. Таковым был и мой, к сожалению, уже покойный брат. Другой же нашей общей страстью были путешествия. В молодости мы много времени провели в море. Путешествовали по самым разным уголкам мира, но больше всего нас очаровали острова Скеллиге. До сих пор у меня перед глазами эти мрачные скалы, о которые разбиваются волны бурного моря. Это они подвигли моего брата создать новую масть. А могу я поучаствовать в турнире? Да, одно место пока осталось, но есть условия. Ты должен будешь играть картами из колоды Скеллиге. Видишь ли, я просил об этом многих опытных игроков, но они боятся всего нового. Для них слишком важен выигрыш, поэтому они предпочитают играть своими испытанными колодами. Ну, я понял. Одним словом, тебе нужен кто-то, кто докажет, что Скеллиге не хуже испытанных колод. И выиграет турнир картами, которые придумал твой брат. Я вижу, мы замечательно друг друга понимаем. Взгляни на трофей. Если победишь, он станет твоим. Спасибо за предложение, но что-то я не в настроении играть. Жаль. И должен сказать, игра мастера не зависит от настроения. Впрочем, турнир еще не начался. Если передумаешь, возвращайся. Я дам тебе на пробу основные карты из колоды Скеллиге. Остальные оставлю себе. Я собираюсь играть такой же колодой. Благодарю. До встречи. Облагораживает. А лень делать? Ешьте, пейте и радуйтесь. У меня 3 дублета. Ни в одном не пойду. Милости просим. Встреча. Как Хорошо, у тебя что вы глаза вернулись. светятся. Ой-ой-ой. Мастер-ведьмак. Вот удача. У тебя ко мне дело? Новый заказ? Да заказ-то уже был. Несколько лет назад. Когда вы
В прошлый раз были в Баклере. Я тогда оказался немного на мели, помните? Но я пообещал, что все выплачу в свое время. Что-то припоминаю. К сожалению, вы уехали еще до того, как мы рассчитались, но я отложил ваши деньги и открыл для вас счет. Какой еще счет? Сберегательный, в банке Чанфанелли. Просто зайдите к ним и заберите свои деньги. Думаю, сумма уже набежала немаленькая. Спасибо. Зайду при случае. Надо будет заглянуть в этот банк. Нужны новые поножи? Или, может, перчатки? Что скажете, рыцарь? А что там у тебя? Может, сыграем в гвинт?
даже на парикмахера не хватит. Не то, что на мои товары. Привет. Ведьмак из школы Волка в Тусенте. Привет, я Лазарь Лафар. Геральт из Риви. Откуда столько радости? Есть работа? А то, и речь не об охоте на чудовищ, но тебе будет интересно. Я кузнец и давно уже разыскиваю чертежи ведьмачьего доспеха невероятной прочности, уровня великого мастера. Что-то слышал о таких, но никогда не видел. Думаю, они утеряны. А вот и не совсем. Мне повезло узнать, что их владельцы приехали в Тусент. Увы, они погибли, но я знаю где. Теперь мне осталось найти напарника для поисков. Если знаешь, где искать, то почему сам туда не сходишь? Я похож на бывалого авантюриста. Без обид. К тому же, кто будет выполнять заказы моих клиентов, если я уйду на поиски? Нет, я лучше доверю это дело кому-нибудь более опытному. Принеси мне чертежи, а я тебе выкую, что захочешь. Все эти чертежи каким-то образом оказались в Тусенте. Как это вообще возможно? В Тусенте некогда жил легендарный эльфский кузнец Тиенсаэль. Он давно уже умер, но когда-то ведьмаки со всего света приезжали к нему, чтобы заказать себе доспехи. Слышал. Говорят, он был самым лучшим. Так и работа стоила фантастических денег. Ведьмаки брались за сложнейшие задания, чтобы заплатить за его творение. Некоторым не повезло, и теперь их чертежи гниют вместе с их бренными останками. Я понял. Где останки, там и чертежи. Только как понять, где искать останки? Так случилось, что я был в учениках у Тиенсаэля. И все истории о погибших ведьмаках знаю из первых рук. То, что он мне рассказал, скажем, это отбило мне охоту самому искать чертежи. Давай так договоримся. Я расскажу тебе все, что знаю, а ты найдешь чертежи и позволишь мне их скопировать. Как так получилось, что эльфский мастер взял ученики человека? Мой отец ковал доспехи, а я с детства ему помогал. Мастер Тиенсаэль как-то увидел мою работу и предложил пойти к нему в ученики. Только теперь, спустя многие годы, я понимаю, какая это была честь. Увы, мой учитель погиб во время погрома. Он научил меня всему, что знал, но мне не удалось при его жизни сдать экзамен в гильдии и самому стать великим мастером. Я знаю, что в этом ремесле мне нет равных. Но пока я не выкую ведьмачий доспех, достойный великого мастера, я не буду уверен, что стал равен учителю. Где мне искать чертежи? Мне известно о 5 погибших ведьмаках. Все из разных школ. Волка, Грифона, Кота, Медведя и Мантикоры. С которого начнем? Расскажи о ведьмаке из школы Волка. Его звали Адон. Я хорошо его помню. Учитель даже помог ему найти трудный, но хорошо оплачиваемый заказ. Незадолго до того в Тусент прибыли археологи из Кастель-Грапиана. Они расспрашивали учителя об эльфских руинах в Термесе. Он предупредил их, что места там опасные, и посоветовал нанять Адона охранником. Не знаешь, какие опасности он имел в виду? По легенде, в подземельях Термеса обитают призраки. Не знаю, правда ли это. Но
Оба ученых и ведьмак сгинули без следа. Я хочу о другом спросить. Бывай. Удачи на пути!